До новых встреч в эфире НТК. Счастливого и успешного всем нового учебного года! Как ни странно, но лето это лучшее время чему-нибудь научиться. Я, например, занималась английским, а моя подружка Алена ездила на фестиваль визуальных искусств Варбенок. И ей посчастливилось познакомиться со знаменитыми актерами, режиссерами, телеведущими. Да она и сама начинающая артистка. Еще наши мамы и папы в детстве мечтали попасть в один из самых знаменитых летних лагерей «Орленок». Путевками туда награждали самых лучших в учебе, спорте и в творчестве. Оказывается, эта традиция жива и сегодня. В этом году Всероссийский детский центр отметил круглую дату. «Орленку» исполнилось 50 лет. Попасть в юбилейную смену почастривилась маленькой жительнице Апрелевки Алене Галкиной. Алена, расскажи, как ты попала в детский лагерь «Орленок»? Я очень много трудилась, ездила на разные конкурсы, получала дипломы вот, и меня наградили путевкой. Алена, ты творческий человек и, наверное, занимаешься в музыкальной школе? Да, я хожу в музыкальную школу номер 13 города Апрелевки. Вот. Учусь там уже два года. На театральном отделении под руководством Натальи Сергеевны Бондарчук. Я играю в спектакле «Снежная королева», «Маленькую разбойницу». И играю в спектакле «Красная шапочка». Детский театр «Бэмби», где с удовольствием занимается Алена и много других ребят, это большая творческая семья. Наталья Сергеевна Бондарчук – заслуженная артистка России, актриса и режиссер. Руководитель и основатель театрального отделения вкладывает каждого бомбенка по а частичку своей души и огромного таланта. Алена в этом году стала победительницей конкурса «Апрелевская звезда» и районного конкурса «Чтецов». Получила дипломы на областных и международных конкурсах. Поездка в Орленок на Всероссийский фестиваль визуальных искусств стала заслуженной наградой для талантливой девочки. Был 14-й фестиваль визуальных искусств. Там я познакомилась со многими знаменитостями. С Дарьей, Мельниковой. с Дарьей Мельниковой я была уже очень давно знакома, в 2008 году. Я с ней познакомилась. С Лизой Арзамасовой познакомилась из с дочек. Познакомилась с Бахметьевым. Звезды кино и телевидения были не только гостями лагеря, но и членами жюри конкурса визуальных искусств. Фестиваль в Орленке единственный в своем роде, где представлены вместе кино и анимация, а телепередачи и компьютерные программы. А в конкурсах на равных со взрослыми участвовали дети. Было так интересно и весело, что 10 дней фестиваля пролетели для Аленки незаметно. Ален, расскажи о твоем самом-самом ярком впечатлении из Орленки. Мне больше там больше всего понравилось закрытие, когда мы выходили на сцену, все аплодировали, был очень красивый салют. Я смотрела со сцены в зал, там было очень много ребят из разных стран, из разных городов. Но это впечатление невозможно передать словами, это надо было видеть. звонка и тем кто хочет стать артистом я хочу пожелать чтобы вы много трудились чтобы вы стремились к мечте тогда может быть вы тоже попадете в орленок я хочу еще раз туда вернуться потому что у меня там много друзей и звезды вот они мне оставили оставили свой автограф всем пока в нашем городе есть ребята, которые занимаются актерским мастерством в детском театре Зазеркалье. Мы не раз рассказывали о них в школьном звонке. Сегодня руководитель театра приглашает и тебя присоединиться к их дружной творческой компании. Здравствуйте, ребята! Давайте познакомимся. Меня зовут Лена Сергеевна. Я художественный руководитель Дворца культуры Звезда скоро начнется творческий сезон в нашем замечательном дворце культуры. И поэтому я хочу пригласить всех вас к нам, в нашу дружную семью творческих людей. Если у вас есть желание попробовать свои силы в интересной творческой деятельности, приходите к нам в наши коллективы художественной самодеятельности. Тем более в новом творческом сезоне – у нас начинают работать экспериментальные студии для вас, для детей. Например, экспериментальная студия эстрадного вокала «Цветик-семицветик». Интересное у нас такое наведение. Открывается экспериментальная студия юного актера «Арт Бум». Почему она экспериментальная? Ну, в первую очередь, потому что это новость. Впервые на Рафанинске маленькие ребята от 5 лет могут стать артистами, научиться этому трудному делу, актерскому мастерству. Попробуйте себя как актеры. Возможно, кто-то из вас вырастет новых Табаковых, Ефремовых, Мочеловых. Приходите к нам, пожалуйста. Мы будем вам очень рады. А на сегодня школьный звонок подошел к концу. Смотрите нас, как обычно, по понедельникам на НТК. До новых встреч, ребята! а что это вы тут снимаете, а? Программу о школьной жизни «Школьный звонок». И что вы нам покажете? Мы покажем мир твоих увлечений. Мы покажем твои достижения. Мы расскажем, что и почему. Ух ты, здорово! Внимание! Стартует новая рубрика «Классный, классный!» Года учителя посвящается. В каждой школе Нарфаминского района отыщется самый классный, классный руководитель. Расскажите всем, как проходят ваши уроки и классные часы. Заявки принимаются по телефону 35050 и 8926 3023 23 единицы. Учиться в школе здорово. Учиться в школе классно. Давно забыли взрослые. Ребенком быть прекрасно. Школьный звонок по понедельникам в 20.10. Интересно.